Священное Писание. Послание Ефесянам, 4 глава, 31-32 стих. «Всякое раздражение и ярость, и гнев, и крик, и злоречие со всякой злобой да будет удалены от вас. Но будьте добры, будьте друг к другу добры, сострадательные, прощайте друг друга, как Бог во Христе простил вас». Вот это 32 стихом мы остановимся. Но будьте друг к другу добры, сострадательные, прощайте друг друга, как Бог во Христе простил вас. Такой стих вроде маленький, но он очень глубокий. Он затрагивает нашу духовную жизнь. Смотрите, Бог говорит: но будьте друг к другу добры, сострадательные, прощайте друг друга. И мы говорим, как? Как Бог во Христе простил вас. Неужели Бог рассчитывает на нашу доброту? Неужели Он рассчитывает на нашу сострадательность? Когда наши дети болеют, мы сострадаем. Неужели Он рассчитывает на наш характер, который у нас есть сегодня, родились от мамы и от папы? Неужели Он на это рассчитывает? Я думаю, что нет. А мы так и думаем. Я должен быть сострадательным, я должен быть такой, я должен быть... У нас этого нет, мужики, нет. Смотрите, Он сегодня хочет, и Он сегодня даже у верующих. У кого Он сегодня это требует, даже говорит: будьте друг к другу добры, сострадательные, прощайте друг друга. У кого? У верующих. Нет, мало у верующих. Мы сейчас посмотрим. Будьте друг к другу добры. Есть люди добрые, есть люди недобрые. И этим добрым людям они сегодня уверовали, и, слава Богу, они могут так делать. Правда, да? Вы сильно не обольщайтесь, это не так. Почему? Потому что дерево познания добра и зла с одного корня. У нее добро и зло, у дерева познания добра и зла, которое Ева укусила, и мы сегодня с вами грешники рождаемся. Хотим мы этого или не хотим, мы рождаемся грешниками. И когда ребенок рождается, он всегда безвинный, но в нем сидит грех. Адам нам передал, первый отец, и передали нам смерть, грех, смерть и эгоизм. И хотим мы не хотим, он все равно висит. Почему сегодня говорит: будьте добры? Что имеет в виду Дух Святой через апостола Павла? Вот это добро. И сегодня кто-то добрый думает: да, я добрый, я стараюсь со всеми добрым. Да? И вы думаете, об этом Бог рассчитывает? На нашу доброту? Абсолютно нет. А кто недобрый, думает: ну что, я такой злой родился, и все, с меня тут нет толку. Наоборот, читаем, что такое доброта. Открываем место Священного Писания и читаем. Послание Иакова, 1 глава, 16 и 17 стих. «Не обманывайтесь, братья мои возлюбленные, всякое даяние доброе и дар совершенный не сходит свыше от Отца Света, у которого нет изменения ни тени ни перемены. Всякое даяние доброе исходит от нашей испорченной природы. Пойдет? Нет? А мы сегодня думаем: да, я добрый, я сострадательный, выбросьте это мусор. Это не примется на небе. Бог не рассчитывает на нашу человеческую доброту. Почему? В нашей человеческой доброте там внутри источник эгоизма. Противно. Это дерево добра и зла, там, оттуда добро. А всякое даяние доброе, дар совершенный, не сходит свыше от Отца Света. Будьте ко друг другу добры. Интересно, да? Как? Да, этот вопрос сегодня у нас вообще туманный. Мы думаем: я добрый, я хороший, я... Придем вечером, он скажет: отойдите от меня, делающие неправду, я не знаю вас. Почему он сегодня требует добрых?
У кого он требует? У верующих? Оказывается, читаем, добро сходит. И мы прочитали этот интересный стих, да? Что всякое дание доброе и дар совершенный не сходит свыше от Отца Света. Начинаем. А что от Отца сошло? От Отца. От Отца Света. Что сошло? Прочитаем. Открываем Евангелие Иоанна. Нам не надо, братья и сестры, здесь думать, вымышлять, догадываться, и у кого смекалка какая-то. Здесь не нужно. Здесь нужно вера. Читать Евангелие и все отвечает. Открывайте Евангелие от Иоанна, 16 глава, 28 стих. Здесь говорится так. Я 27 прочитаю и 28. «Ибо сам Отец любит вас, потому что вы возлюбили меня и уверовали, что я и шел от Отца. Я и шел от Отца, и пришел в мир, и опять оставляя мир, иду к Отцу». Что исходит от Отца? Да? Иисус Христос от Отца исходит. Иисус Христос. Интересно, да? Добро пришло, Иисус Христос. В нем источник. Еще место Священного Писания исходит от Отца. Открываем место Священного Писания Евангелия Иоанна, 15 глава. 26 стих читаем. «Когда же придет Утешитель, которого я пошлю вам от Отца, Дух истины, который от Отца исходит, Он будет сидеть ко мне». Что от Отца исходит? Иисус Христос и Дух Святой. Мы говорим, ну при чем мы тут? Ну, а как нам теперь добро-то делать? Да? Но будьте друг к другу добры, как нам. Дух Святой через первого брата нам сказал. Бог виноградник насадил. Помните, да? Это очень любимое место. Он как сказал 5 глава, думаю, ну точно виноградники. Да, это чудесная глава. Если мы глубоко вникнем, там, знаете, о чем рассказать? О любви Отца Небесного. Сколько там любви, сколько там сострадания, сколько там добра, сколько там, братья и сестры, прощения, сколько всего к народу израильскому. Они ноль к Богу. Я прочту 14 стих 5 главы Исаии. «Что еще надлежало бы сделать для виноградника моего, чего я не сделал ему, сказал Бог. Почему, когда я ожидал, что он принесет добрые грозди, он принес дикие ягоды?» Это такой стих, который говорит, почему, что я мог сказать мужи Иуды и Израиля? Расскажите, что я еще, рассудите с моим виноградником, что я еще не сделал для своего виноградника? Бог говорит, что не сделал? Скажите, что не сделал? Почему он ждет хороших плодов? Почему он сегодня у нас говорит, будьте друг другу добры, сострадательные, прощайте друг друга? Это естественное проявление плодов. Что за плоды? Что такое плоды? Вы знаете, нет? Плоды это что исходит через наш характер и людям дает сладость. Плоды это мы черпаем, да? Плод мы срываем и кушаем. Скажите, виноградная лоза для себя плоды приносит или нет? Для себя. Принесла, поела все, да? Или нет? Вы смеетесь. Мы сегодня плоды для кого? Для себя или повеличаться, или для людей? Для людей, для других, для жаждущих. Что жаждущие сегодня люди хотят? Что люди сегодня хотят? Добро. Дальше. Сострадание. Или нет? Мы часто приносим, вот мы тебе, вот тебе добро, вот тебе на денег, вот тебе, понимаете, дали ушли. А человеку нужно сострадание. Нам легче сегодня вынуть деньги, отдать 1000, 10 тысяч, 20, 30 тысяч. Только ко мне не привязывайся. Вот я тебе отдал, и все, и пошел. А может посидеть, да посострадать. Может посидеть, да эту нужду его взять на себя и вместе поплакать, вместе помолиться. Где сегодня это сострадание? Это плоды. Плоды внутренней духовной жизни. Сейчас подойдем. Но от нас не надо, наше человеческое сострадание не надо. Выбросьте это все.
Когда Иисус шел в Иерусалим, ехал на ослепке, то все там постилали ему одежды, ложили пальмовые ветви, еще Осанна, сыну Давидову, там все. А потом кричали, через 2 дня кричали: распни его, распни! Вот оно, человеческое сострадание. Выбрось это мусор. Сегодня верующие, Бог требует от нас какое добро и сострадание, которое свыше исходит. А свыше исходят только 2 личности: Христос и Дух Святой. Почему я так подвожу, братья и сестры? А потому что очень важно. Сегодня мы услышали, Бог все сделал для виноградника, народа израильского. Для нас тоже все сделал, верующие, рожденные свыше, крещенные Духом, крещенные в воде, члены поместной церкви. Бог все для нас сделал, все. Что же Он сделал? Верующие, что же Он делал? Открываем место Священного Писания и читаем. Евангелие Иоанна, 15 глава, 5-6 стих. Я прочитаю 1 стих, 5 и 6. «Я истинная виноградная лоза, а Отец мой виноградарь». 6, 5, 6 стих. «Я лоза в ветви, кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. Кто не пребудет во мне, извергнется он, как ветви, засохнет. И такие ветви собирают, бросают в огонь, и они сгорают». Первый вопрос: чтобы приносить плоды, что нужно? Бог знает, что нужно. А мы часто говорим: что мне нужно? Бог знает, что нужно. И Он все для этого сделал. Что? Он прислал сюда Иисуса, чтобы все наше негативное, все наше испорченное ветхого человека, весь наш эгоизм, наше «я», чтобы все, что мешает нам приносить плоды, уничтожить на Голгофе своей смертью. Он победил смерть, Он разрушил ад, Он лишил сатаны силы, Христос, и Он сделался: «Я истинно виноградная лоза». Сказать: Иисус здоровый, а народ израильский, то не истинное, то все отвалилось. Они отпали неверием, все отвалилось. Я истинно виноградная лоза. Бог пробовал народа израильского и пробовал вообще народа. До потопа 7 святых доходил, 7 святых до потопа. Енох 7. И хотел через них весь мир, понимаете, обновить. Ничего не получилось. Он избрал Авраама. Через Авраама избрал народ израильский. Он хотел найти через них весь мир сделать своим. Тоже не удалось. Он начал пророков посылать народу израильскому, чтобы их обновить. Никто не слушал пророка, убивали. Он послал теперь Иисуса, чтобы снова обновить. Его снова распяли. Кто? Народ Божий. Евреи. Предали его этим язычникам, римлянам, они его распяли. Это все у Бога не удалось. Он им обетование давал, обещания. Он им давал законы, Он уставы давал. Все давал, чтобы они приносили плоды, сострадания друг другу, чтобы они приносили доброту друг другу, сострадания, прощали друг друга. Ничего не получалось. Они держались око за око, зуб за зуб, все. Не получилось. Человека нет такого, чтобы через человека обновить весь мир. Христос теперь Отец Небесный послал Иисуса. Он искупил весь мир. Он все негативно уничтожил. Все. Воскрес, вознесся на небо, сегодня ходатайство. Все сделал для нас. Читаем место. И второе. И Дух Святой сошел на землю, чтобы в нас проявлять жизнь Христову. 2 личности нам там. Одна личность сегодня ходатайствует, вторая личность в нас живет. Тоже ходатайствует. Воздыхание изречениями. Римлянам 8 глава, 26 стих прочитайте. Идем дальше. Как же сегодня будьте добры, друг другу добры, сострадательны. Что он этим хочет сказать? Читаем место Священного Писания. Ефесянам, послание Ефесянам, 2 глава, 10 стих. «Ибо мы Его творение,
созданы во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять. Верующий, слышите, верующий, Он сегодня нас сотворил во Христе, вложил во Христа, сделал и сотворил нас в Нем новое творение во Христе. Не в Адаме. Вот это Адамовское. И там сидит Адамовская у меня. Ну, у вас, наверное, не сидит. Дай Господь. Вот. А тут сидит и принцип греха ветхий человек, и эгоизм, и все сидит. Понимаете, да? Там где-то в психике. Где место не найдем, мы не знаем. Но оно там сидит. А где она сидит? Ладно, она вылазит. Вот что. Если бы она сидела, не вылазила, да будь детей. Правда, да? Но она вылазит. И людям покоя нет, нам покой, мне покоя нет. И вокруг меня покоя нет. Недавно русская пословица говорит: хорошо там, где нас нет. А где мы приедем, и нам тошно, и всем тошно от нашего эгоизма. Поэтому сегодня очень важно это обратить. Бог заново затворил нас, верующие, рожденные свыше. Бог сотворил нас новым творением во Христе Иисусе. Всякая человеческая доброта, всякое, что вы наследие от Адама, от мамы, от папы, выбросьте это, отвергните. Это все нужно, это не дает жизни. Нет, она принесет смерть и проклятие. Бог новое творение сотворил. И что? Сотворил во Христе Иисусе на добрые дела. И даже, которые Бог, эти добрые, предназначил. Вот это слово предназначил. Мы не даем, не осмыслим ее глубокий смысл. Вот часы предназначены показывать время. Правда, да? Они температуру не показывают. Почему? Потому что не на время предназначены. И они идут хорошо. Почему? Но они для этого предназначены. Вы понимаете? И мастер их сделал так, чтобы они точно шли предназначены. Время показывает. Температуру не показывает, ничего. А вот время показывает. Предназначены. Вы понимаете теперь? Мы теперь предназначены для добрых дел. Поэтому будьте друг к другу добры. Вы для этого предназначены. Кем предназначены? Богом. Вы сотворены для этого. Предназначены Богом для добрых дел. Вы сегодня сосуды, через которые всегда должно наливаться только добро и выливаться добро. Поэтому Он и сказал нам наш основной стих, 31, 32 Ефесянам 4 главы. Всякое раздражение, и ярость, и гнев, и крики, злоречия, со всякой злобой да будут удалены от вас. Это ветхая еще жизнь. Выбросьте это все. Это я. Это человеческий эгоизм. Оттуда течет что? Что течет оттуда? 31 стих прочитать. Я не хочу его читать. Он слишком злой. А он говорит: но будьте друг к другу добры. Что такое но? Что такое это такое маленькое но? Но, 32 стих. Оказывается, он хочет сказать: но вы теперь во Христе, вы на себя надеете. Вы не ищите там, вы отвергните себя. Вы сегодня во Христе на добрые дела Богом предназначены. И вас всегда дало только добро течь. Как же она должна течь? Если мы во Христе создаем добрые дела, как она должна течь? Посадил виноградник, обнес его, оградил, да камни там, не помню, да, вот вы. Все очистил, положил, лучшие лозы, все. Пойдите, а чему? А они на обетование зиждились. А наша жизнь сегодня зиждется, верующие, на Христе. На Христе. Не в себе, а на Христе. Что же нужно, чтобы это? Посмотрите. Мы прочитали 5-6 стих Евангелия Иоанна. Что там говорит? Я лоза, дальше божественный факт. Теперь Бог не садит рожденных свыше в обетование Божие на землю и растит. Не изменит. Это ничего не выйдет. Он посадил народ израильский. Куда? В землю. На обетование. Земля – это обетование. Он дал вам обещание, дал им через Авраама, все дал, что вы, вечна ваша земля, вы будете вечно там торжествовать, будете жить вот так. Ни болезни, ничего не будет, все. А ничего.
Они на этом, он думал, на этих обещаниях они будут верить, расти, понимаете, будут истинными детьми Божьими. И весь мир заполонят Богом. Расскажут. Нет. Они жили своим эгоизмом. Они жили собой. Они выбирали то, что им надо, что им хочется, а не то, что Бог хочет. Поэтому они принесли дикие ягоды. Они жили собой, не обетованиями. Бог, видишь нашу испорченную природу, Он сегодня это не делает. Он сегодня вас не сажает, рожденных свыше, на обетование. Нет, нет. Он сегодня, рождаясь свыше вас, родил и меня, и вложил нас во Христа. Вот Христом живите. Он переложит нас в обетование. Он теперь нас укрыл во Христе. Вот он источник жизни, вот источник добра. И поэтому он сказал: я лоза ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода. Так, чтобы сегодня плоды приносить, чтобы сегодня добро через нас текло, чтобы сегодня будьте друг к другу добры, сострадательны, что нужно? Пребывать в нем. Дети, пребывайте в нем. Дети, кричит апостол Иоанн, старый, дети, пребывайте в нем. Будут у вас плоды. Будут у вас добро божественное. Будут у вас сострадание друг к другу. Будет это. Почему? Бог будет наливать. Источник жизни – это Христос. Не ищите в себе. Мы сегодня можем поделать. Мы сегодня можем со всеми добрым обходить. Привет, брат. Привет, сестра. Мы такие ласковые, все такие вот, ну прям одна доброта. А вы знаете, что это эгоизм? Ласкательство увлекает простодушных. Апостол Павел сказал: у нас не было среди вас ласкательных слов. Не было ласкательства. Не было. Почему? Мы серьезно говорим о Иисусе, источник вашей жизни. А сегодня многие, прикрываясь ласкательством, и хотят сказать: мы христиане. Вы знаете, я боюсь от таких людей, и если я такой, вы знаете, нам всем ждет или здесь страшные муки перед смертью, или великая смерть. Почему? Это подделка. Потому что сам Христос сказал, 15 главе Евангелия Матфея, 13 стихом он сказал: всякое растение, которое не Отец мой Небесный насадил, искоренится. А где Отец Небесный насаждает нас? Где? Понимаете? Во Христе. Не в Тольятти, в молитвенном доме. Не в Тольятти, на Христе. А в Тольятти вы собираете члены тела Христова, да? И вот он будет все едино. А если едино нет, живем в себе. Идем дальше. Как же все-таки он сегодня говорит: будьте друг другу добры. Что он этим хочет сказать? Открываем место Священного Писания, читаем. Второе послание Коринфянам. Как же практически пребывать во Христе? Как же практически? Если он сказал: я лозовый ветвь, мы в нем находимся, то говорит: кто пребывает во мне, я в нем, тот приносит много плода. Скажите, что сегодня тебе нужно, брат, сестра, и мне, чтобы приносить плоды? Что нужно? Стараться приносить плоды. Правильно, да? Так же, да? Вот мы решили: ну теперь я так буду поступать. Я всем добро буду оказывать, я буду сострадать всем, Один человек говорил: Господи, если все требуют, а то я и душу за тебя положу. Получилось? Нет? Получилось? Зачем пробовать, когда не получается? Смысл? Научите? Не получится. Милые, не получится. А если получится, то лицемерие. Но когда захватят вашу яшку, тронут, да, ее прокрутят, там так высветят одной бомбы, не знаю, чем накрыть. Вы поняли меня, я рассказывать не буду. Поэтому как же открываем второе послание Петра. Посмотрите, что нам говорит Дух Святой через апостола Петра. Это был апостол, как говорит, первый апостол. Самый старший всех и очень такой был ревностный. Смотрите, что он нам говорит. Открываем второе послание Петра, 1 глава, он говорит так. 4 стих.
которыми дарованы нам великие драгоценные обетования, дабы мы через них, через обетование, через них соделались причастниками божеского естества. Слышите? Через обетование. Что нам Бог обещал? В Старом Завете. Он обещал нам спасение Сына Божьего, через которого пришло спасение, оправдание, искупление, свято, совершенство. Все через него пришло. Он обещал Иисуса. Он Иисуса дал. Дальше. Обетование. Чтобы мы для чего? Чтобы мы соделались причастниками божеского естества. То есть мы, рожденные свыше, да? Дух. И Бог – это одно естество. Понятно? Верующие, понятно, рожденные свыше приняли крещение. Водное крещение. Понятно, что все там было погребено ветхое, а новое должна теперь, жизнь Христова должна проявляться. Не наша я проявлять жизнь Христову. Не я проявляю жизнь Христову, а жизнь Христова проявляется через меня, через веточку. Это задумал Бог Отец. Он соединил со Христом, подобие смерти, подобие воскресения. Для чего? Чтобы жизнь Христова проявляла через нас. Сделал нас со Христом одно. Божеское естество. Рожденный свыше, вы все божеское естество. Вы все сегодня через вас жизнь Божия должна протекать. Не ваша жизнь христианская. Выбросьте это все. Жизнь Христова протекает. Потому что вы причастны к божескому естеству. Как же причастны? Верой, читаем. Следующий стих 5. Вы сделали причастником божеского естества, как удалившись от господствующего в мире растления похоти. То есть, по-другому. Веточку нельзя привить хорошей, нельзя, если ее не отрезать от старой. Или можно? Вы поняли? Так он и говорит, если мы не удалились, растения похоти не удалились, а все-таки это нас тянет, но мы не можем причастить божеской саду. Не можем. Если мы наше я не отбросили, не можем причастить божеской саду. А он говорит, вы Божий, вы сделались причастником Божьей, как удалившись от господства в мире растления, удалились. Отвергли и сказали, Господи, Ты наша жизнь. Мы начинаем жить Христом. Дальше. Если мы сегодня божеское естество, рожденные свыше, все рожденные свыше, ваш дух, пусть душа, это божеское естество. Если не душа, живете по плоти, то дух все равно божеское естество. Он рожденный свыше. Он всегда вас будет мучить, всегда будет через совесть вас осуждать, когда вы делаете неправильно. Не поступайте по-христиански, по Христу. Все равно он будет осуждать. Почему? Он рожденный. Это жизнь Божия. Она постоянно вашу душу, сознание будет постоянно мучить. Ты согрешила, ты лишена радости, покоя нету, сострадания нету, тебе всегда гнев, всегда недовольство. И всегда будет внутренний дух, внутренняя жизнь Христова, потому что причастие Божье всегда будет вас мучить. Если вы не раскаетесь, не захотите жить, вы не будете слушать этот голос. Он перестанет говорить. Вы потеряете полностью спасение. И умрете. Будете афишировать, что вы верующие, умрете, пойдете в ад. Почему? Божеское естество вы затоптали в себя. А если не затоптали, что? Читаем дальше, 5 стих. То вы, кто это вы? Божеское естество. То вы, божеское естество, покажите, то вы прилагаете к всему все старание, покажите ли вашей добродетели. Вы понимаете? Мы теперь во Христе. Наша внутренняя жизнь со Христом одно. Наш дух, наша душа, если мы согласны дали ему. Мы одно с ним. Теперь что? Он говорит, покажите. Как вы держите Бога? Верим. Мы верим, что мы в Христе. Мы верим, что мы родились свыше. Мы верим, что Христос жизнь наша, и мы счастье. А все остальное, что мешает, надо выбрасывать. Оно мешает жить Христом. И если мы сегодня живем Христом, а как живем? Верим, что мы с Ним одно. Где это написано? Это Римлянам написано, 11 глава, 20 стих. Они отклонились неверием, народ израильский, а ты, язычник, держишься верой.
Что, Богу верим, что Он нас соединит со Христом, мы одно со Христом. Братья и сестры, мы все одно со Христом сегодня. Все рожденные свыше. Но мы так живем верой, нет? Верим, что мы одно. И выходим собрать, Господи, слава Тебе, что я с Тобой одно. Слава Тебе, что Ты меня родил, что Ты меня сделал новой тварью. Теперь только добро Твое должно проходить через меня, или нет? Или мое добро должно проходить? Мое добро или Его добро? Добро Божие. Господи, теперь Ты проявляйся. Теперь Ты прояви Твою жизнь. Дух Святой, прояви жизнь Христову во мне. Только Ты. А Дух Святой пришел, чтобы проявить жизнь Христову. Сейчас мы подойдем. Как проявлять? Верою. Покажите вере вашей. Вы верите, что вы одно со Христом? Покажите вере вашей добродетель. Какой? Который от Христа исходит. Не от нас, от Христа исходит. Если от нас добродетель исходит, мы вложим, допустим, в наши эти сокровищницу, там, ну, десятину, там, да? То если вы знаете, что вы естество Христово, то вы будете столько ложить, сколько там Дух Святой будет побыть. А я думаю, что Он всегда правильно будет делать. Или нет? Или будет ошибаться? Бог будет ошибаться? Нет? А мы всегда ошибаемся. Там, где не нужно, мы много положим, а где нужно, ничего. И Бог из-за того нас осудит, что мы кому помогли тому, кому не надо было помогать. А кому надо было помогать, мы не помогли. И за то ответим, и за то ответим. Почему? Потому что ласкательно придут сказать, да ты знаешь, да я такая, да я такой, да у меня и здоровья нет, и все, я работать не могу. Вы знаете, вот, ну прям расположить, ну прям вот хоть десятки тысяч отдать, ну прям жалко человека. А он лентяй. Он же ленивый человек, он не хочет работать. А мы ему подарим, мы за это отвечать будем. Почему? Ленивый. А те, которые страдают, переживают, и Господу только говорят, они никогда вам не скажут, что не нуждаются. И даже когда вы будете говорить, они скажут, у нас все есть, все, а вы придите, гляньте, все есть. А там и большая супа нет. Нечем заварить суп, нечем сварить. Мы должны это видеть. Вот там надо помочь. А там, где идут, просят, будьте осторожны. Особенно в наше время. Это люди хитрые, лукавые. Они работать не хотят, а чтобы только им давали. Поэтому сегодня, когда мы Божье естество, когда мы живем Христом во Христе, мы никогда не ошибемся, кому сделать добро. Почему? Там Дух Святой подскажет. Там ошибки нет. А когда мы наше сердце расположим, понимаете, лукавые, хитрые люди, лицемерные, и мы ему... А тот, который никогда ничего не скажет, сестра и брат, понимаете, голодные, они не скажут вам, они только у Господа просят. Вот там надо Дух Святой подсказать, вот там надо, вот там. А здесь не надо. Идем дальше. Добро. Как же все-таки она должна у нас проявляться? Это мы должны все объяснить. И когда мы соединены с Ним, верим, и начинаем пребывать во Христе, сознанием понимаем, что мы со Христом одно, вы знаете, что там происходит? Римлянам 8 глава, 2 стих. Закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. Там свобода. Закон Духа жизни. Это закон жизни Духа Святого проявляется через нас, освобождает от всего и проявляется жизнь Христова. Оказывается, Дух Святой проявляет нас добрые дела жизни Христова. Дух Святой, не наше «я», Дух Святой. Не наше сострадательное, Дух Святой. Это чудесно, это жизнь. Есть и лоза, есть и веточка связана с лозой, и приросла. Скажите, соки идут или нет? Будут идти или не будут? Будут, если она будет тянуть. Или нет? Нет, они будут, потому что она проросла. Они будут идти. Я бы хотел сказать, они будут идти без нашего веда, без осознания, без нашего осознания будут идти. Без нашего сознания. Почему? Когда мы во Христе пребываем, когда мы живем Христом, понимаете, там без нашего сознания это добро, сострадание, понимаете? Вы только увидите душу. Ой, как жалко человека, сразу раз на сердце. Или в душу, ой, как жалко.
Ну откуда оно пришло, это сострадание? Ну, что я добрый, сострадатель такой хороший. Да? Да это неправда, это Дух Святой положил. Это неправда. А если правда, это пред Богом никакого нет. Так написано, если Авраам оправдался делами, то он имеет похвалу, но не пред Богом. Почему? Через каяние нужно добро Богу. У Бога своего добра хватает. Он хочет свое добро проявить. Наше добро всегда ищет взаимности. Эгоизм взаимности. Божье добро никогда взаимности не ищет. Кто от Бога делает добро, и Дух Святой помогает, он никогда от вас не ищет взаимности. Никогда. Как мы добро делаем, мы всегда ищем взаимности. А потом говорим, ну надо же, сколько я добра ему сделал, а он мне еще и душу наплевал. Это добро человеческое. Божье добро никогда не придет мы, что ему добро сделал мне. Пусть он топчет ко мне, но ему добро должно делать. Почему? Потому что жизнь такая. Жизнь Христова, она всегда делает добро. Когда керзовый сапог раздавливает и растирает розочку, скажите, что она дает этому керзовому сапогу? Что? По зубам дает или нет? Или благоухание соответствует? Что? А? Благоухание дает? Вы поняли смысл? Так если сегодня Божье естество, и чем больше ее дали, чем больше его растирает, тем больше благоухания оттуда идет. Любовь Божия, добро, сострадательность. Прощение идет. Почему? Потому что это Божья жизнь. Это Божья жизнь. Поэтому он сегодня нам говорит. Братья, сестры, когда мы пребываем во Христе, Дух Святой проявляет жизнь Христову в нас. Открываем два места Священного Писания и заканчиваем. Первое. Филиппийцам, 1 глава, 11 стих. Послание Филиппийцам. Виноват. 1 глава, 11 стих. Читаем. Я 10, 11 нас основной. Чтобы, познавая лучше, вы были чисты, непреткновенный день Христов, исполнены плодов праведности Иисусом Христом в славу и похвалу Божию. Исполнены плодов праведности Иисусом Христом, а не нашим я. Не нашим характером, не нашими усилиями. Иисусом Христом через нас проявляется плоды праведности. Он хочет проявить через нас плод праведности. Он хочет проявить сострадание. Кто? Христос. Или Дух Святой совершает. Плодов праведности Иисусом Христом. Даже в славу и похвалу Божию. Ни в коем случае не в свою славу и не в свою похвалу. Ой, сестра, какая ты добрая. Ой, брат, какой ты добрый. Отбрось, это сатанизм. Почему это сатана поднимает ваше я, чтобы вы не жили во Христе? Не верьте этому. Не верьте, это сатанизм. Поднимает ваше я. А здесь славу и похвалу, что? Божий. Слава Богу, это Бог. Это Богу слава. Почему? Мы прах и пепел, какой слава. И последний стих. И на этом будем молиться. Последний стих. Открываем Евреям 13 глава, 21 стих. Я читаю 20 и 21. 21 наш. Бог же мира, вознесший из мертвых пастыря овец великого, кровью завета вечного, Господа нашего Иисуса Христа, да усовершит вас во всяком добром деле, к исполнению воли Его, воли Отца Небесного, производя вас благоугодно Ему через Иисуса Христа. Ему слава во веки веков. Еще раз читаю. Бог же мира, возвисший из мертвых пастыря овец великого, кровью завета вечного, Господа Иисуса Христа, возвисший. Дальше. Да усовершит этот Бог вас во всяком добром деле, к исполнению воли Его, производя вас благоугодно Ему через Иисуса Христа. Оказывается, Бог, Дух Святой, сегодня возвек Иисуса, и его целые 3,5 года водил Дух Святой. Повел искушение дьявола. Да? Дух Святой изгонял бесов через него. Он говорит, я Духом Божьим изгоняю. Дух Святой повел Иисуса Христа на Голгофу, на распятие. Написано, Он себя Духом Святым принес непорочного Богу на Голгофе. Все Дух Святой. Этот Дух Святой сегодня, Он говорит, да совершит вас, да усовершит вас во всяком добром деле. Кто? Дух Святой. Усовершит?
И если сегодня Христос хочет жить, чтобы мы в нем жили, если сегодня Дух Святой хочет в вас проявляться и во мне, что же нужно сегодня? Будьте друг другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как Бог во Христе простит. Что он хочет им сказать? Дайте простор Духу Святому. Дайте простор Иисусу, чтобы Он наполнял. Отдайте себя Иисусу. Дайте простор Духу Святому, чтобы Он действовал через вас. Дайте. Идете вы с кем неверующим, говорит Дух Святой. Мы идем, ну говори ты, говори, мы без кум, мы даем тебе. Вот диктуй, что ты нам скажешь, дай нам все сказать. Если ничего не скажешь, дай молчать, ничего не говори. Если мы сегодня предоставляем себе Духу Святому, укрываясь во Христе, живя, Дух Святой будет действовать. Если мы сознаем, что мы идем со Христом одно, Дух Святой будет действовать через нас. И мы сознаем себя, не будет действовать через нас. Спиршин сказал, когда я смотрел на Голгофу, на распятого Иисуса, голубь мира сошел на меня, Дух Святой. Я посмотрел на голубя, а он улетел. Что он этим хотел сказать? Когда мы сегодня пребываем во Христе распятом и воскресшем, прославленными верим, что Он держит нас на небесах, и мы этим живем, и живем живым настоящим Христом сегодня, и радуемся им, хотя бы сегодня все от нас отняли, это все мелочь. Мы имеем жизнь на небесах, мы имеем Иисуса, источник жизни. Если мы так живем, Дух Святой мощно будет действовать через нас. Да. А когда мы начнем смотреть, как Он через нас действует, Он перестает действовать. О чем это говорит? Это говорит о том, что сегодня вся сосредоточена ваши мысли, ваши чувства, желания, это воля, сосредоточена только на Иисусе прославленном, Дух Святой мощно сегодня будет действовать. Как? Он проявляет, будьте добры, это Дух Святой проявляет, усовершать, будьте добры, сострадательны, прощайте друг друга. Он говорит, это жизнь Христова. Это жизнь Христова. В чем она проявляется? В доброте. Дальше сострадание и в прощении. Мы говорим, что такое христианская жизнь? Вот она христианская жизнь. Доброта. Всегда думать другого. Если выбирает диакона, то выбирает много. Думает, я диакона. Нет, Господи, выбери другого кого-нибудь. Я недостоин. Это доброта. Если другого выбирает, а тот, которого не выбрали, он радуется. Того выбрали, он достоин. Он радуется. Это доброта. А когда другого выбрали, а у него там недовольство. Это не христианство. Это не христианство. Поэтому сегодня Дух Святой говорит, будьте друг другу добры. Почему он это говорит? Почему он сегодня вам говорит и мне? Почему? Потому что я влажу в жизнь. Дайте мне проявить через вас доброту, сострадание и прощение. Дайте мне ваше сердце. Дайте мне вашу душу. Дайте, я хочу проявить эту жизнь. Он здесь говорит, не думай, что мы добрые. Он не рассчитывает наш источник. Он рассчитывает на себя, Христос и Дух Святой. Дайте мне, я проявлю через вас доброту, сострадание. Почему? Потому что вы члены тела. Потому что вы новое творение во Христе. Потому что вы причастники Божьего естества. Я хочу через вас проявляться. Это наша воля. Даем мы ему проявляться или сами проявляем? Даем ему все себя, чтобы он проявлял через нас? Или сами проявляем? Это наша воля. И пусть Дух Святой сегодня скажет, как мы сегодня делаем. И если мы сегодня осознаем свою немощь и отдаемся Иисусу, чтобы Он проявлялся, будет проявляться и доброта, и сострадание, и прощение всем. Будет. А если не проявляется, мы в нем не пребываем. В этом надо нам раскаяться. А если в нем пребываем, будет проявляться жизнь. Будьте добры. Что он хочет сказать? Ну решите сегодня, дети Божии, решите. Сегодня Бог будет через вас проявляться, или ваше я будет. Решите сегодня. Будьте добры. То есть дайте проявляться Духу Святому. Дайте проявляться жизни Христовой. Отдайтесь Ему, самих себя, члены и тела. Дайте Ему проявляться через вас. Что мы Ему скажем сегодня? Он нам говорит, будьте добры. Что он говорит? Я хочу проявить через добро. Ну дайте мне себя. Что мы Ему скажем? Подумаем хорошо и помолимся. Аминь.
Отец наш Небесный, мы сердечно благодарим Тебя за Твою любовь, которую Ты к нам проявил в Иисусе Христе. Мы благодарим Тебя, что Ты все для нас сделал на Христе и послал Духа Святого руководить нами, учить нас, наставлять нас, напоминать, водить нас. Мы благодарим Тебя, что Ты все для нас сделал. Я прошу Тебя за себя, Господи, Ты прости меня, где я Тебе не давал простор действовать. Я забегал вперед Тебя. Я хотел для Тебя потрудиться своим днем, Ты прости меня. Прости меня, что я отставал, где Ты говорил, надо делать, я не делал. Я прошу Тебя, Ты прости меня и освободи, и дай мне столько благодати, чтобы Тебе дать простор, чтобы Ты свободно проявлялся через меня, чтобы Ты свободно проявлялся через народ Твой, через тех, кто сегодня хочет, как и я, чтобы Ты свободно проявлялся через нас. Ты сказал, будьте ко всем добры, сострадательны. Господи, у меня этого нет, но у Тебя это есть. Дай мне благодать, дай Тебе простор, чтобы Ты свободно проявлялся. Чтобы где Ты поставишь, чтобы Ты проявлялся. Чтобы Ты всеми виден был. Чтобы Ты в Твою славу была. И похвалу Тебе, а не моему я. Сохрани этого. Храни. Благодарим Тебя, что Ты сегодня говоришь. Будьте друг другу добры, сострадательны. Прощайте друг друга. Господи, наполни нас Тобою, так, чтобы везде проявлялась Твоя жизнь. Нам так этого хочется. Мы так этого жаждем, но у нас это ничего не получается. И благодарим Тебя, что Ты на нас не рассчитывал, а рассчитывал на Твою жизнь в нас. Поэтому дай нам способности, чтобы дать Тебе полный простор, отдаться Тебе, и Ты свободно мог бы нас употреблять. Прославься Ты в народе Твоем и здесь. Вот в этом все присутствующие. Ты прославься в них, Ты подействуй так, Дух Святой, чтобы мы могли Тебе полностью отдаться. И Ты начал мощно действовать здесь, в этом городе. Благодарим, кто нас понимаешь. Слава Тебе за это слово, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Аминь. Пожалуйста, присядьте, братья и сестры, служение подходит к завершению. Некоторые служения, которые будут у нас. Первое, дорогие друзья, у нас сегодня по служению Совет Церкви, братья, вообще, кто хотел бы в жизни Церкви участвовать под решение вопросов наших служений, просим вас остаться, потому что будем спланировать праздник жатвы. У нас во вторник будет встреча. Братья и сестры, во вторник встреча для пожилых братьев и сестер на турбазе. Там для них обед, там их программа, Виктор Семенович, Яков Васильевич, Дмитрий Александрович, пасторы церквей. Поэтому, пожалуйста, там для вас приготовили пение, будет хорошее, думаю, и музыкальное служение. Это все для пожилых людей. Мы это делаем бесплатно, просто так вот. Поэтому в 8 утра, 8 часов утра во вторник, 28 числа августа здесь, в Доме Божьем, отсюда отвечает транспорт, автобус, машина. Поэтому, пожалуйста, кто желает поехать, хотите знать примерно, сколько человек. Владимир Михайлович здесь, пожалуйста, подойти к Владимиру Михайловичу. Я хотела поехать. Стало трудно очень, быть транспорт, чтобы сюда приходить вам, а вас могли взять дома и отвезти уже туда, на это служение. Это будет во вторник, поэтому, пожалуйста, вы об этом скажите. Если кого-то сегодня нет по разным причинам, позвоните, пожалуйста, старших групп, братья, сестры, другим, чтобы знали люди, что во вторник эта встреча будет на турбазе. Там это будет общение, это будет с пожилых людей, с тех церквей в области. Всех приглашаем, для всех вас об этом молимся, чтобы Бог благословил эту встречу, общение. Это такое вот мероприятие. Это будет во вторник. В четверг у нас изучение Писания, молитвенное общение, служение в 6 вечера. И также в следующее воскресенье, если Бог даст жизни, у нас будет служение с причастием Вечери Господней. На этой неделе у нас ушел в вечности Киселев Виталий Федорович. Сегодня нет его с нами. На самом деле, на другое служение мы говорим о том, что Бог дает каждому свое время жизни, иметь родных, близких, друзей. Хотел бы, чтобы мы сегодня могли вместе еще вспомнить о том, кто был с нами здесь на земле, иметь надежду и веру в то, что Бог хранит, отвечает на молитвы близких, Бог слышит и, наверное, молитвы тех, кто приходит таким путем. Бог бывает очищает, бывает приготовляет, бывает
здесь важно иметь эту встречу. Любовь Ивановна хотела сказать несколько слов, пожалуйста. Сидел он тихий, спокойный, иногда дремал. Я его замечания часто делала, но он говорит, я все слышу, я все понимаю, я все принимаю. И вот мы с Юлей уже просматривая кассеты о его покаянии, о крещении, и видя слезы покаяния, это были действительно сердечные. И когда он говорил сам, я хочу покреститься, это я так наблюдаю его жизнь, что это было действительно от сердца и серьезно. И вот Господь так вел его по жизни, что действительно Господь милостив, долготерпелив, вот вел его через это вот покаяние, крещение. И сразу после этого у него начались эти проблемы со здоровьем. Вот прямо скоропостижно в течение года он слег, и вот мне пришлось, конечно, физически очень тяжело ухаживать за ним, но я смирилась и говорю, Господь, если Ты мне это дал, я принимаю это все от Тебя. Смирилась, он лежал, и мне пришлось ухаживать за ним. И я молилась и говорю, Господи, я все перенесу, я все снесу, сколько бы Ты ни дал ему тут лежать. И вот как я молилась и принимала это от Господа, Господь давал еще больше мне. Как бы нагрузку, начались пролежни. И кто это знает, это очень тяжко, но мне приходило опять смирение и говорила, что раз Ты, Господь, дал, значит, я буду с этим согласна, буду ухаживать. И кто что говорил, все делала, все исполняла. И опять смирение какое-то наступало. Потом опять началось желудочное кровотечение, если вот кто бы знал, как это все происходило, это течение, вот, как нефть, как с чем-то, как деготь изнутри, когда это все шло. И это было, конечно. И... В эти подробности, я думаю, Господь, ладно, все. Ведет своим путем. Да, просто... Каждого человека и дает и переживания, молитвы, служение друг другу. Бог дал вам возможность послужить своему мужу. Понимаете? Да. Когда он служил за Если бы он дожил вот до октября 5, было бы 55 лет в нашей жизни, но я благодарю всех сестер, братьев, которые приняли участие в похоронах. И это действительно была доброта, это было от чистого сердца. Это все было не показное, это было от чистого сердца, всем благодарна, сердечно, все было хорошо, все прошло спокойно, за все благодарю. Слава Господу. Знаете, на самом деле за молитвы людей, за сопереживание, за помощь, за участие, это очень важно, когда мы семья можем вместе принимать близких. Это не только боль, и не только страдания, только это одного семьи, одного человека. Часто, знаете, говорят, это там проблема. Это их вопрос, это вот наша семья, это наша проблема. У нас нет их или других, это общая семья, общая проблема, эти общая радость. И общая встреча будет в небе, как одной семьи, как одного знаете, вот дети одного отца. Бывают дружные, бывают недружные семьи. Когда чтобы была дружная семья, мы говорим, любить, давайте мы в своем месте, дорогие друзья, стоим, может быть, 2 куплета, первый и последний, номер 514. Да, можно присядьте. Господи, тешит родных, близких, понятное дело, Бог дал столько времени иметь жизни, знаете, много всего доброго, кто вспомнить, разное бывало в жизни. Но это милость Бога, что мы имеем на земле родных и близких. И самая большая милость Бога, что мы однажды родных и близких в вечности встретим, и сами будем там. Мой дом на небе за облаками. Мой дом на небе за облаками, где жизни
еще родных, близких. В самом деле утешение. И когда потом это мы теряем, Бог говорит, я не оставлю. Бог дает как-то свою защиту особую. Знаете, Он как-то замещает, бывает, жизнь утешением, особым присутствием. Знаете, мы хотели помолиться еще, дорогие друзья, этой встречи, которая была для пожилых. Мария Андрющенко, Борис попал в аварию, которую вы знаете. Очень серьезная авария. Человек, который, кажется, много лет старше, есть работа, аккуратность, вроде бы, и так вот получается. Очень непростое состояние, тяжелое. В больнице мы с ним разговаривали, он передает привет, благодарит за молитвы, что Бог дал помощь в решении всех этих вопросов и исцеления. Петр Семенович уезжает в гости на юг туда или как-то домой. Мы всегда думаем, что все-таки это, я сегодня говорю, мне начинает в сердце, что это уже не наша церковь, а там его церковь, это уже наша церковь, где Бог позволил служить вместе. И это самое благословение для нас, для меня лично, что прямо, дорогие друзья, что когда вот мы имеем такие возможности до общения с Богом, Его Слова, именно жизни Христовой, это важно, поэтому это жить важно, нужно и эти возможности пользоваться этими моментами. Пока есть время, пока мы живы на земле, пока еще есть это Слово от Господа, что Бог благословил путь. Служение Петра Семеновича, если Бог даст жизни, чтобы еще возможность приехать к нам сюда, в Тольятти. Мы помолимся, дорогие друзья. Дивный Господь, благодарим Тебя сердечно, потому что Ты Бог, который делаешь все в свое время и верно делаешь. Мы знаем, Господи, что мы недостойны жизни, мы еще живем, и Тебя за это благодарим. Просим, благослови Твою церковь, чтобы могли иметь послушание Тебе, иметь Твою заботу, приносить Тебе плоды. Мы хотим, Иисус, чтобы это Твои плоды были, это Ты совершал. Мы Тебя об этом просим, мы хотим научиться доверять или уверять себя Тебе, Иисус. Благослови, просим, эту встречу для пожилых братьев и сестер, для наших отцов, матерей, дедушек и бабушек, чтобы, Господи, они могли радоваться тому, что Ты можешь для них приготовить. Просим, Господи, храни еще многих и дай еще жизнь на земле, если Тебе угодно, чтобы эта жизнь славила Тебя. Просим, благослови путь Петра Семеновича, Господь, за служение его здесь Тебя благодарим. Это Ты даешь нам эту милость служить Тебе и от Тебя и это служение. Господь, его семью благослови, родных и близких. Мы просим, храни во всем, что Тебя может славить. Дай, чтобы мы могли этим желанием наполнены быть. И у нас всегда было слово о Тебе, для тех, кто нуждается в Твоем Слове. Просим, благослови, Господь, и Борю, знаешь его сердце, Боже, его жизнь. Просим, помоги ему, исцели его. Боже, все вопросы вверяем в Твои руки, Ты разреши, Господи. Мы иногда бессильны, не знаем, что делать, но Ты знаешь. Потому славим Тебя за Твою любовь, за то, что Ты наш Отец, как детей, Боже, принимаешь. Ты ведешь, защищаешь, и Ты, Господи, учишь нас многому. Слава Тебе за это. Благодарим Тебя за это служение и прославь Твое имя в нашей жизни, Господи, в жизни многих людей, которые Тебя еще не знают. Храни родных и близких наших во всем. Отец и Дух Святой. Аминь. Пожалуйста, присядьте, мы еще включим, послушаем песню. Мы можем молиться и прославить Господа.
Григорьевны Хвалынска, принимаем привет. От Шлюзового Церкви Детей Божьих принимаем привет. Сестра Пана передает привет из города Павлова. От города Павлова, Стечки Павла, принимаем привет. От Валентины Михайловны, Старец, привет, принимаем. Город Сызрань, Церковь Возрождения, привет, принимаем. Город Лабинск, юг России, Гагры, Абхазия, тоже там церкви привет передают. И также да, Шахты, Ростовская область, принимаем привет Детей Божьих. Да, также привет старший епископ, Яков Васильевич передает привет. Привет от церкви были в Армавире, наши молодежь были в Майкопе, там на юге. Эти церкви юга, потом из нашей церкви области, в которой мы встречались немножко с пасторами, разговаривали. Нашей церкви большой сердечный привет передавать просят. Будем благодарить за привет. Сердечно благодарим и приветствуем. Мы также хотели бы, когда будете иметь встречу, звонить, писать, посещать от церкви, сердечный привет передавать просим. Мы помолимся на заключение еще, дорогие друзья. Любящий Господь, благодарим Тебя за то, что Ты любишь нас так сильно. Просим, благослови и любого Анну, Юлю, вот родных. Благослови, Господь, их сердца. Знаем Тебя, что однажды Виталий Федорович пришел к Тебе в раскаянии. Ты вел его своим путем Божьим. Благодарим Тебя, что Ты Бог надежды и даешь ему возможность. Это открыл небеса для нас. Мы хотим, Господь, чтобы мы и наши родные близкие были с Тобой. И Ты готов, Господи, принимать наши сердца, наши жизни, Господь, и хранить